Я люблю риотов за то, что они делают душевные фильмы для своего комьюнити. Вы уже смотрели цикл «Живи, играй»? Если нет, то советую пересмотреть все эти короткометражки, потому что в свое время они меня очень вдохновили. Вот не поверите, но я, можно сказать, сам стал героем одного из этих фильмов. Раз уж у меня есть канал на ютубе и я могу вещать, то воспользуюсь этой возможностью и расскажу вам свою историю о том, как Лига Легенд меня вытащила из глубочайшей депрессии. Если вам интересно, то усаживайтесь поудобнее, берите чего-то вкусного и все это запить. С вами Неми, и мы начинаем. Поехали! Все дело в творчестве. Я с самого детства понял, что я творческий человек, потому что меня не привлекала учеба в школе, и я прямо на уроках вместо конспектов писал строчки песен, которые сочинял на ходу. Со временем мое хобби переросло в настоящий смысл жизни. Я начинал писать рэп. Не удивляйся, что я картавый, у меня выходило читать довольно неплохо, и я писал как душевные лирические треки, так и андерграунд. С меня хватит никотина, блин, суставы щемит. Я как будто бы подопытный, что здесь зависнет. Привет, Ютуба, запомни мое имя. Это резкий став, будто клубы дыма. Мой город засыпал нас минорами. Всего одна встреча, но чувства будто тонами. Жесткий рэпчик для пацанчиков с района. Изначально я писал чисто для себя, но со временем судьба меня свела с такими же ребятами, как и я. Нахуй, блядь, нахуй, блядь, блядь, нахуй, нахуй. Нахуй, блядь, блядь, нахуй, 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 блядь, нахуй, нахуй, нахуй. Welcome to Диана, Диана, Диана. Мы собирались вместе и начитывали текста на биты, которые в то время брали из фришных пабликов в ВК. Йоу. Если тебе, кстати, что-то непонятно, то есть субтитры на 3 языках. Ты можешь их включить, а то для кого их, блин, делают? Мне писали в комментариях: чувак, в своих видосах ты будто рэп читаешь. Не знаю, получилось ли у меня от этого избавиться. В любом случае, теперь вы знаете, почему так. Мы собирались на студии звукозаписи и создавали свои первые хиты. Маленькие девочки по нам просто сохли. Затем начались первые концерты. Конечно, мало кто бы пошел на концерт каких-то ноунеймов, кроме наших малолетних фанаток. Поэтому мы выступали на разогревах у более прославленных музыкантов. Затем психанули и арендовали большой актовый зал для своего первого сольного концерта, но это уже другая история. Шли года, и я как-то меньше стал сотрудничать в творческой сфере с кем-либо и начал больше делать соло-треки. Меня начали по чуть-чуть узнавать. Помню, даже был случай, я гулял по центру города, и ко мне подошла маленькая девочка с вопросом: «Ты же Неми? А можно автограф и сфоткаться с тобой?» Вы не представляете, насколько это прикольное чувство. В общем, появилась некая популярность, и я на самом ее пике, когда нужно было сделать просто качественную музыку и стать полноценным артистом, решаю все пустить коту под хвост и встречаю девушку. О да, говорят, все беды из-за девушек, но это, конечно же, не так, просто совпало. Что как только у меня появилась девушка, в которую я был чертовски влюблен, я забросил нафиг музыку. Начались серые будни. Никаких песен, никаких концертов. Я устроился на 2 работы, и все деньги, которые у меня были, тратил на свою возлюбленную. Не спрашивайте, почему я себя так вел. Скажу лишь, что отмотать бы время назад, я, во-первых, ни за что бы не бросил музыку, а во-вторых, снял бы с себя розовые очки. Но проходит 1,5 года, и мы расстаемся. Я с разбитым сердцем, плачу, как маленькая девочка, и ухожу в глубочайшую депрессию. И вот я оказываюсь в той ситуации, когда я потерял все, что меня радовало. Нет ни музыки, ни девушки, на работе не ладится, вечная усталость и никакой тяги к жизни. Окей, давайте отмотаем немного назад. Ну как немного, годиков так на 15 от этой ситуации. Я маленький, 5-летний Немик, который тогда еще не был Немиком, но это не важно. И дедушка приносит мне Денди. Это моя первая игровая приставка и моя первая настоящая любовь – видеоигры. Затем у меня появилась Sega Mega Drive 2, а когда уже учился в школе, и первый ПК. И вот я иду по жизни, читаю рэп, играю в компьютерные игры, и бах, я в полном дерьме. Чтобы как-то поднять мне настроение, ко мне приезжает мой друг Жовток. Да, его звали Жовток, и это было не просто прозвище, а фамилия. Мы сидим, выпиваем алкогольные напитки, я грустная какашка, и Жовток решает познакомить меня с игрой, в которой сам недавно начал играть. Лига Легенд. Я до этого играл пару раз в доту, но меня что-то не зацепило. Я был абсолютно подавленным и хотел хоть как-то отвлечься.
Поиграв в лигу, мне стало интересно, и впервые за долгое время я начал забываться. Мой первый персонаж был Зикс. Этот котяра мне чертовски понравился, и я бегал на нем на мид. Конечно же, меня дрючили, как говорится, во все дыры, но в этом процессе мне не было ни капли обидно, ведь я знал, что мне еще предстоит очень многому научиться в этой игре. День за днем моя депрессия утихала. День за днем я играл в Лигу Легенд, ходил на работу и забывал о своих проблемах. Я пикал своего Зикса и представлял, что этот маленький котяра с бомбочками на спине мой лучший друг, и мы вместе шли сносить вражеский Nexus. Со временем я повстречал в лиге много интересных людей. Со многими из них мы общаемся и по сей день, а один из них вообще стал мне очень хорошим другом. И это несмотря на тысячи километров между нами. Мы всегда можем списаться и обсудить все что угодно, вплоть до политики. Мы можем вместе пойти играть в ущелье призывателей. Вот поэтому у меня такие теплые чувства к этой игре. Но ничто не может длиться вечно. Лига Легенд меня вытащила из депрессии, но спустя много лет, которые я провел в этой игре, не постоянно, конечно, ведь были и паузы, я то бросал, то возвращался, удалял с компьютера, но всегда знал, что со временем скачаю ее обратно. Она меня начала бесить. Меня бесила команда рандомных людей, которые постоянно то фидят, то встают АФК. Я пытался подняться повыше по ранговой лестнице, но мне казалось, что просто не везет. Будто не я виноват, а воля случая и все эти рандомные люди. Можно сказать, я перегорел и забросил лигу в очередной раз. Мое дикое желание творить, как творческого человека, завело меня в тупик. Просто работать и радоваться жизни я не умею. Пришло осознание, что мне нужно что-то создавать. Была попытка вернуться в музыку, но я быстро понял, что уже нет того запала, как много лет назад. А игры я все еще люблю. На этой почве я решил завести канал на ютубе с игровой тематикой. Я был без понятия, с чего начать, ведь я был музыкантом, никак не блогером, и долго думая в очередной раз, достал из пыльной полки Лигу Легенд. Эта игра стала моей отправной точкой, и именно с нее я начал вести канал на ютубе. Поэтому с Лигой столько всего связано. Она вытащила меня из депрессии и помогла начать заниматься ютубом. Я безгранично ей благодарен за все, что она принесла в мою жизнь. Сейчас же у нас не отношения, как у пожилой такой семейной пары. Когда она мне снова надоедает, я просто прихожу домой и говорю: сегодня я сплю отдельно. Вот такая вот история, как Лига Легенд, можно сказать, спасла мою жизнь. Спасибо всем, кто послушал мою историю, я вам очень благодарен. Не забывайте ставить лайк, подписывайтесь на канал, потому что дальше будет очень много всего интересного. С вами был Неми, всех обнял.